приветики, ребятушки, с вами я, Симон, и сегодня еще кто будет с нами? Да, это моя сестра. У нее тоже будет канал, у меня уже и так-то есть канал. И у меня всего есть 5 подписчиков. Да. Ну а мы будем начинать уже делать. Камил, почему ты не сделал? Почему мы вот это? Так, давай вызывать. Так. Я буду это дерево видеть. Так. Все. У меня хватает на кику и на листок. Так. Тик. И нам сделали палки. Ко мне я сделала нам листок и палки. У меня больше не осталось деревьев. Да. А нет, 2 осталось. Отлично. Еще один добуду деревья и все. Так. Я делаю березу. И все, Камила, давай. Не виснет? Да. Не виснет, Камила, давай. Я нам сделаю листок. Я уже сделала. Ну тогда давай. Ну тогда у нас будет 2 их. Так. Давай делать вот это. Кика будем делать, да? Ник же показано, где ты. Ник. Будет 2 листка. Да, будет 2 листка. Ничего страшного. Ничего страшного. Да. Такой что сохранил комментарий? Включи. А почему еще мы не операторы, а участники? Ты участник? Да, мы все. Ты уже. Так. Так. Камила, я тоже хочу быть оператором. Сделай меня оператором, пожалуйста. Я не могу до тебя докопаться. Давай ты тебя докопаюсь. Как? Ты меня копайся. А как до тебя? Да. Да. Затем. Чтобы побыстрее сделать вот это. Ну, пока плохо очень. Так, 1, 2, 3. А? Да, я вниз хочу. Нам же нужно вниз. Я сейчас накопаю нам вот это. Иисус нам немного. Семья. Помогите! Помогите! Не здесь. Доски. Здесь потащу. Hello. Где она? А вот она. Так.
Конец. Подожди, Тимон, у меня пауза. Так, пауза у нас. У Камила пауза, а у меня нет ни паузы. На кику, на печку. У Камила пауза, у меня нет ни паузы. Так, печка и у меня каменная кика. Ой, каменная. Я больше не буду с собой брать. Почему? Потому что мама говорит, что Ребята, Камила сейчас снимает секрет. И мы сейчас будем... И я сейчас на это заканчиваю. Я сейчас буду играть с кем? Не с кем. Я попозже с Камилой поиграю. Я сейчас буду снимать по другим телефонам. Давайте. Пока, ребята.